Всем привет, ребят, с вами вы на канале. Сегодня я оглушаю и вырубаю и отрубаю голову Гренни на гильотине. Вот что такое гильотин. С Грэмпа такое я не могу осмелить делать, потому что с ним страшно играть. Так если Гренни возродилась, давайте ее приманим сюда. Сначала надо ее типа здесь оглушить, а потом ее как-то так вырубить, чтобы голова торчала. Ну а потом потиху пройти. А, я вроде на практике проходил. Или нет? По-моему, да, я на практике. Эй, ты дурочка. Эй, ты дурочка. Не, ну домик красивый, но страшный. Гренни, можно у тебя в туалет сходить? А, что туалет еще проклятый там какой-то. Сюда. Пам! Вырубил. И в голову пам. Оба-на, отлично. Отрубаем Гренни все, что можем. Ну все, Гренни на рука застряла. Это даже попроще сделать как-то. А, уже все, да? Так, ну ладненько, ребят, погнали последний ролик делать. Разжигать костер и Гренни в камин запердохать надо. Так, сейчас соберем. Ну, мне камешек один понадобится. То есть бревно это бесконечное, я так думаю. Так, я точно знаю, где это находится. Ага, кидать не вариант. Спички тоже где-то рядом, я уверен. Под столом. Мне надо нашуметь, чтобы Гренни еще меня не заметила. И в огонь ее запихнуть. Рогатка пусть на кресле полежит. А, мне кажется, я знаю, где спички. Они на самом верху. А, что, электросеть появилась? Но я Гренни не собираюсь проходить. Вот спички. Но уже выгоднее прыгнуть. Идеально просто кинул. Надо, чтобы Гренни на меня как-то так пошла, я ее вырублю, и она сама упадет. Наверное. Если что, помогу ей. Но сначала я стрельну в пул. А, нет, надо уже в голову сразу стрелять. Потому что у меня аж один камешек. Она вообще идет?
О, идет. Во! Давно я шашлычка не ел. Вот, ребят, такие приключения образовались у меня в Грэнни. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик. Всем пока-пока.